еще я хотел бы представить алексея тоичко который представляет группу информационное сопротивление которое возглавляет депутат крючок вот и мы на все на протяжении агрессии на востоке украины из этого источника узнаем основной объем неофициальной информации о том что действительно происходит на фронте и значит алексей дарит от лица информационного сопротивления университету Каразина библиотеку, я надеюсь, что как представляющий университет, перетаск, значит, книжку, которую информационное сопротивление, в которой воплотило свою аналитику, вторжение в Украину, хроника российской агрессии. О, тут можно прочитать, то есть я прорекламирую Российско-террористические войска на Донбассе, структура численности вооружения, особенности информационной войны России. Пусть. Это для тех, кого интересует современность. Вот. Может быть, вы, Алексей, добавите пару слов для я истории. Раз, я заполню паузу, может быть, кто-то еще подойдет и с одной да. Группа информационного сопротивления решила поддержать проект Миффеск. И мы надеемся на то, что... После таких вот тестовых академических мероприятий, которые происходят сейчас в Харькове, мы проведем подобные совместные мероприятия еще в 10 городах на юго востока Украины, для того, чтобы в том формате, как у нас в Киев, да, совместно какие-то киевские специалисты и локальные проведут лекции на актуальные темы. Это поспособствует некому, некой активизации осмысления тех актуальных, вопросы которые сейчас разводят бедных. Вас о том, почему мы решили поддержать. Группа информационного сопротивления работает два с лишним года, и мы каждый день сталкиваемся с тем, что государственные органы, которые занимаются гуманитарной тематикой и информационной политикой, и гуманитарной и культурной политикой в культурном плане, и металокатными вещами, они, к сожалению, далеко не безупречны. И многие вещи, которые должны происходить автоматически, они, к сожалению, или отсутствует, а то, что иногда делается, лучше бы оно не делалось. Вот, когда я говорю о том, что мы ежедневно сталкиваемся, это не преувеличение, возможно, мы вчера видели в новостях или сегодня, история о том, что в Украину из Эстонии вернулся средневековый Меч, который ранее был задержан эстонскими таможенниками при попытке ввоза из России в Эстонию для последующей перепродажи его. Вот этот меч был найден два месяца был найден в декабре 2015 года на территории предположительно Ровенской области, после чего контрабандой вывезен из Украины ну, для последующей перепродажи его. 1 марта эстонцы задержали этот меч. 1 марта украинский археолог Максим Левада выяснил, что меч, скорее всего, имеет украинское происхождение, после чего он два дня бесплодно ходил между разными государственными органами, которые, по идее, должны были включиться для того, чтобы запустить процедуру возврата. Но ему все говорили, пойдите прочь, не отлетайте и так далее. Пришлось группе информационного сопротивления, хотя это не совсем наша тема, подключиться к этой истории, возбудить администрацию президента, склониться к МИД и таким образом довести это дело до какого-то позитивного результата. То есть меч уже в стране, он на реставрацию. К сожалению, Министерство культуры, предыдущий его состав, фактически вышел из анабиоза, когда уже все было сделано, и осталось регулировать формальности визита. Вот. Новая команда в этом плане более динамично себя повела. То есть позитивный результат был достигнут совершенно противоестественным способом при участии людей, которые, которые в этом, собственно, не должны быть. И госорганы, к сожалению, у нас работают вот так. Там есть общие, замечательные люди, которые совершают какие-то подвиги ежедневные. И мы пришли к выводу, потому что если мы видим на горизонте какую-то группу лиц или отдельных людей, которые являются нашими единомышленниками, они что-то делают сами, мы должны забиваться в какие-то стаи и друг друга поддерживать. Потому что без какого-то такого горизонтального гражданского движения на которые могли бы опереться отдельные подвижники в госструктурах, ничего не получится. Только потом можно будет вернуть наши госорганы в какой-то адекватной системе. Поэтому мы хотели бы действительно прокатить вот такой тур исторический по всему Юго-Востоку. Книга, о которой сказал Кирилл, мы ее подарим не только ЦНБ университета, мы подарим порядка 100 экземпляров во все районные библиотеки в Харьковской области и ключевые вузы, которые это будет интересно, для того, чтобы все, кто интересуется этой войной и кто так или иначе эту тему освещает, мог бы некую систему информации, поскольку в этой книге характер военных действий отражен не с точки зрения участников, мы имеем некий пул материалов уже участников войны, то есть это некая мемуаристика. Это хронология, написанная в которая четко анализирует, в которой четко проанализирован характер российской агрессии, эволюция различных методов, которые применялись, масса источников обработана публичных и не публичных, спецслужбы и все остальное. То есть это достаточно такой это учебник по, по, тому, как строится агрессия и как разрушенный банк террористов и боевиков. Российская сторона сейчас формирует некие вооруженные силы ДНР наверху ЛНР. То есть это достаточно такой серьезный труд, в котором мы должны. А в Она уже в обычной продаже. Просто То есть те, кто захочет, ее купит, а всем, кто не захочет, мы продаем. Надеюсь, что наш исторический совместный проект будет пользоваться 没关不没关